не поразбирали. У меня просто есть разные размеры, и я же хотела вас всех да, одеть в них в одинаковые. У меня есть и большие, да. Ты можешь определиться, что мне взять? Взять по пять штук каждых разных, и мы на них оденем, померяем. Бригаде? Ну все, плюс-плюс. Ага, давай, позвони, приеду домой. Она поддерживает всех бойцов, вот, с кем не приезжает, куда не приезжают, со всеми общается. Она может часами с ними сидеть, просто поддерживать морально. У меня один взвод убыл для прикрытия Донецкого аэропорта. Война начиналась, как таковой экипировки, командирования у личного состава не было. То есть Хиленькие каски железные, бронежилеты. То, что родина дала, то, что было на тот момент. В том они стояли, стояли на в окружении. И приехала к нам Таня Рычкова, Краматорск. искала командира тех зенитчиков, которые именно находились в Донецком аэропорту. Вот. Позвала меня, я пришел. Таня, Ваня познакомились. И типа у тебя там ребята стоят в Донецком аэропорту, да, стоят в окружении. Вот. Типа, позвони им, узнай, как мне можно туда прорваться. Я хочу им привезти туда бронежилеты и каски, потому что ну, в таком, чем они там были, воевать практически невозможно. Боялись, Таня не хотели туда поставить, но она все равно психанула, поехала туда, помогла ребятам. ребята приходят с заданий, там ну, тяжело, понятно, там уходят на трое, на четверо дней, приходят тут ранены там кого то там товарищей уже нету но оно все равно на психику давят, как бы, люди потихоньку морально начинают ломаться. Ну и Татьяна восстанавливают их морально, просто даже своим присутствием, своим разговором с ними общение. Третий блок. Пост под Славянском. Ну, так как-то оно было у нас. Территория постоянно пострел постреливалась вот, полченцами, минометы, плюс нападения. Вот, 15 минут перекур, это, что они надавали, потом зеленки, опять нападение. Вот, вот это время Татьяна прорывалась через это все, привозила бронежилеты, каски, дверцы, форму, продукты, медикаменты. С нами опять же каски одевала нашествие. Вот, переждем, отобьем и потом уже назад спокойно мало уезжать. Но сколько раз она к нам приезжала, сколько раз стрельба была. То есть ей бедняя доставалась, слава богу, конечно, что не ранена, и не все остальное. Но по ней пытались тоже попасть. В нашем кругу она Татьяна Борисовна. Танечка, ну, мы ее любим, потому что она связующее звено между домом и фронтом, там, где мы находимся. Когда она приезжает, это кусочек мира с той земли, откуда мы приехали сюда.